Немного о натуральном камне и мозаиках. Это натуральная мозаика, выполненная в Китае. И, соответственно, это ковер, который был заказан на один из наших объектов. А это образец, который к нам пришел до заказа ковра. Мы могли, в принципе, его заказать и в Италии, и даже здесь, но в Китае, как ни странно, было дешевле. Это натуральный камень, разный вид камня. То есть там это империадор Dark, это империадор Светлый, это еще какой-то камень. То есть тут везде все это собрано из натурального камня. Соответственно, само напольное покрытие, либо настенное, приходит вот такими картами 30 на 30. На подложке они укладываются на пол. На сайте студии есть работа, где представлены эти ковры в ресторане. Можете обращаться, мы сделаем ковер и разместим заказ.